Добрый день, любители Honda Ridge Line. Видео для вас. На днях разобрал стартер. Шумел очень такой, скажем, ну, звук нехороший. Ну, решил перед зимой разобрать. Что увидел? Разобрал. Все, в принципе, было в хорошем состоянии. Все, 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 кроме вот этих вот втулочек. Их 6 штук. Почему 6? Вот эта вот втулка такой вот формы. И вот эта втулка. Она находится, скажем так, по Края стартера, понятно. Одна втулочка промежуточная, 6, 6 на 12, ее вроде бы размер, не вроде бы точно 6 на 12. Она ставится между редуктором и электродвигателем. Такую втулочку я, к сожалению, не нашел. Пришлось покупать втулку 6, 6 на 10 и делать оправочку. И вот эти три втулочки они ставятся на на планетарках, или как они там правильно называются, шестерни в редукторе, под номером 11 на картинке нарисовано. Были все раздолбаны, раздраконены. Как этот еще вообще стартер крутил, вертел, я, честно говоря, не понимаю. Все купил, все заменил, поставил. Супер. Заводится классно. Стартер стал намного тише работать. И такой, ну, Приятный звук, как чего-то смазанного и хорошо сделано, потому что э, до того, как он работал очень громко, очень шумно, ну, я спихил на то, что это, ну, технологический шумный стартер. Ничего подобного, стартер у нас стоит очень тихий, очень классно, все-все-все. Показать, как заводится? Да, пожалуйста. Но я не, не уверен, что, ну, через камеру передастся этот эффект. То есть машина не трясет, не колбасит, ничего. Нет этого вот такого неприятного звука, как скрежет при заводке. Вот, ну, раньше он был. Сейчас все тихенько, спокойненько. Советую поменять вам этот... Да кто там звонит? Советую поменять вам эти втулки. Они копеечные, они там, наверное, полдоллара стоят в рознице. Эффект будет супер. Спасибо.